Следующая остановка. Улица Тобольская. Остановка. Улица Тобольская. Следующая остановка. Улица Амурская. Остановка. Улица Амурская. Следующая остановка. Школа номер 100. Остановка.
Шевченко. Следующая остановка – поселок Энергетиков, улица Тамбовская. Остановка. Поселок Энергетиков. Улица Тамбовская. Следующая остановка. Мост. Остановка. Мостотряд. Следующая остановка. Шинный завод. Уважаемые пассажиры, муниципальному предприятию города Красноярска КПА КП номер 7 на постоянную работу требуется водители автобусов, кондукторы, автослесари, заработная плата своевременно, доставка служебным транспортом на место работы и обратно. Телефон отдела кадров 237 39 32. Шинный завод.
мной. Остановка. Шинный перекресток. Остановка. Крастец. Следующая остановка. ДК Крастец. Остановка. ДК Крастец. Следующая остановка. Улица Крылова. Уважаемые пассажиры, на выход из автобуса готовьтесь заблаговременно.
Улица Крылова. Следующая остановка – Каменный квартал. Остановка – Каменный квартал. Следующая остановка – Хлебозавод. Остановка – Хлебозавод. Следующая остановка – школа. Уважаемые пассажиры, в случае обнаружения в салоне бесхозных предметов, сумок, пакетов, коробок, не пытайтесь самостоятельно вместе с содержимым оставленных вещей. Сообщите контролю или водителю.
Остановка. ДК 1 мая. Следующая остановка. Аэрокосмическая академия. Остановка. Аэрокосмическая академия. Следующая остановка. Художественная галерея. Прокуратура Красноярского края разъясняет, как не стать жертвой телефонных и интернет-мошенников. Никогда и никому не сообщайте реквизиты вашей банковской карты и другие персональные сведения. Остановка. Художественная галерея.
Следующая остановка. Возрождение кредит. Записывайся на службу по контракту. Получи единоразовую выплату в 595 тысяч и от 200 тысяч рублей ежемесячно. Звони прямо сейчас по телефону 117 и узнай все подробности. Запишись на службу по контракту. Возрождение кредит.
Следующая остановка. Торговый центр. Остановка. Торговый центр. Следующая остановка. Театр юного зрителя. Проспект имени газеты «Красноярский рабочий». Уважаемые пассажиры, на выход из автобуса готовьтесь заблаговременно. Театр юного зрителя. Проспект имени газеты «Красноярский рабочий». Следующая остановка – Затон. Уважаемые пассажиры, будьте взаимовежливы, уступайте места беременным женщинам, пожилым людям и пассажирам с детьми.
Цирк. Следующая остановка. Правый берег. Остановка. Правый берег. Следующая остановка. Юбилейная. Остановка. Юбилейная.